Олег Іванович, дуже багато насправді тем, які хотілося б з вами обговорити. Я почну, мабуть, із заяви держсекретара США Ентоні Блінкена, який заявив про те, що Україні нині потрібно буде ухвалювати. Складні рішення щодо подальшої мобілізації громадян для відбиття російської агресії, каже, що це критично важливо, тому що навіть із грошима, навіть із боєприпасами на фронті, мають бути люди, щоб протистояти російській агресії. При цьому радник президента України Дмитро Литвин заявив, що зараз ніхто не готує мобілізацію 18 літніх. Як ви думаєте, з чим була пов'язана ось така заява держсекретаря? І чи вдасться нам уникнути рішення щодо? мобилизации, там еще до сокращением мобилизационного вику, так, проходячи ситуацию на поле боя. Давайте этот вопрос разобьем на две, на два, на две части, потому что он реально серьезный. Но ну, зрители должны понимать. Первое, перед тем как вот вы меня спросили, что имел в виду госсекретарь. Ну, по всей видимости, Пентагон ему не предоставил данные, какое количество вооружений было предоставлено Украине. Украине для отбития российской агрессии. Насколько по заявлению президента Зеленского еще месяца 3-4 назад было, что говорит у нас по личному составу, то есть мы мобилизовали 14 бригад, 4 могли только вооружить, а 10 не вооружили. То есть вот за этих 10 бригад, если они не вооружили, как сейчас еще, например, мобилизовать 100 тысяч, 200 тысяч, 300 а куда, чем их вооружать? Это первый раз. Второе, где их размещать? Два. Три. Где их обучать? Три. Потому что и современная война, это не... Хотя она и характеризуется как по война, как в Первой мировой войне, но мы проводим и наступательные действия, связанные с элементами сети центричной войны, в сфере многодоменных, многосферных операций. Поэтому надо готовить не только солдат, но и офицеров. А к большому сожалению, кадровая армия, именно кадровые офицеры э, уже на фронте небольшое количество, а в основном мобилизованы. Мобилизованы, их надо необходимо учить на современные виды боевой техники. Поэтому здесь действительно огромная проблема. Поэтому я, конечно, рекомендовать госсекретарю я не могу, так, ну, смелости не наберусь. Но, с другой стороны, получил бы справку, какую справку от нашего генштаба, сколько у нас есть сейчас личного состава, и не для того, чтобы его вооружить, и сколько есть вооружения у Пентагона, которое он передал. Первое. Теперь возвращаемся к Украине. 18-летний. Я сейчас буду говорить с точки зрения военного человека. Еще раз, я не гуманитарий. Я не там, гуманист и тому подобное. Я человек, я кадровый военный, кадровый офицер. Поэтому мы оцениваем ситуацию, ну, как имеется кадровый офицер, ситуацию чуть-чуть по-другому. Первое. Для того, чтобы подразделение вело боевые действия, то есть батальоны, бригады вели боевые действия, оно должно быть некомплектовано, не, то есть вооружено не только современными видами вооружения, но и высокомотивированное, обученным личным составом. Значит, в настоящее время э -э средний возраст, э -э по крайней мере год назад были официальные данные 43 года вооруженных сил Украины, а сейчас уже говорят 50+. Вот представьте дедушки, которые имеют все болезни, которые можно э хронически, потому что у нас диспансеризацию отменили и тому подобное. Ну и сейчас это одна категория военнослужащих, которые сдерживают позиционный фронт. И вот придут 18-летние. Но те, те, которые есть, по крайней мере, имеют жизненный опыт и мировоззрение устоявшееся, они обладают определенными навыками. И 18-летние пацаны, да, которые вообще не понимают, что, как еще, вообще в жизни ничего не выбрали. Их сейчас будут призывать на фронт. Вот представьте, какое пополнение придет командирам, боевым командирам, для того, чтобы выполнять задачи. Я вам могу 100% сказать, еще раз, 100%. Из этих 18-25-летних, которые, если будет принято решение набирать, толку от них особо не будет. Процентов 10 будут, по крайней мере, приносить какую-то пользу, а 90% это будет баланс, который при первом же взрыве будет демотивирован. Объясняю. Дело в том, что если кто-то рассказывает, что на поле боя ему не страшно, это он просто чуть-чуть преувеличит. Страшно всем. Особенно страшно не в первом бою, а во втором, третьем и четвертом. Почему? Потому ну, что первый бой ты еще не очень понимаешь, если выжил. Ну а ты понимаешь, когда идешь во второй бой. И тогда ты видел убитых своих товарищей, оторванные руки, ноги, внутренности и тому подобное. У тебя ты, а чувство самосохранения человека это самое главное. Поэтому вот второй, третий, четвертый бой самый, самый тот, который закаляется боец, моральное и боевое состояние. Вот поэтому есть такое название. Обстрелянный боец. То есть его обстреляли, он уже психологически готов и дальше ведет бой. И есть еще другая сторона медали. Это когда уже опытный боец, он уже долгое время был в боевых действиях, на опасных операциях, а у него уже тогда теряется чувство самосохранения. И тогда он считает, что все ни по чем, то есть ему все ни по чем, а пуля дура. Поэтому снайперы работают, беспилотники и такие, и такие солдаты тоже погибают. Поэтому должна быть соответствующая ротация. Те бойцы, которые было долгое время, их необходимо переводить на ротационную составляющую, чтобы они на, накапливали вот это чувство самосохранения. А молодых потихоньку приводить, но ну, опять же говорю, должен соответствующий возраст. 25 это я вообще тоже считаю, конечно, тоже низкий. Ну ладно, если уже приняли решение, но ниже переводить нельзя. Плюс толку, Во-первых, для командиров это будет большая проблема. Они задачу не выполнят. Веро... Выполнять задачу у нас с малой вероятностью. И второе, мы потеряем. А теперь я вот скажу, как... Ну, как человек, как украинец, который мы ведь, воюем ради чего? Для того, чтобы жить, а не для того, чтобы умереть. Да? Мы будем терять генофонд нации. Кто будет воспроизводить нацию? Нацию воспроизводит молодое поколение, а не дедушки. 50 ⁇ плюс. Поэтому политики, элита, она должна задумываться, что войны заканчиваются. И второе, самое главное во время войны, после войны. Чтобы страна вышла э, укрепленной, сильнее, чем она зашла до войны. Это для чего нужно? Потому что мир это штука такая циничная, и, э, и никто особо. Если ты был у тебя, например, ты был партнер или союзник, завтра он может быть у тебя станет противником. Поэтому слабого всегда слабого будут нападать, обдирать и откусывать территории и тому подобное. Поэтому. Сейчас задача стоит, тут надо выбрать золотой золотую середину. Uh -huh, uh -huh. Олег Іванович, про те, що відбувається на сьогодні на фронті, які дають прогнози. Отже, російські війська ймовірно планують наступ на Херсон та зібрали 300 човнів для форсування Дніпра. Про це в інтерв'ю Financial Times заявив голова Херсонської обласної військової адміністрації пан Прокудін. Нещодавно військові заявили, що окупанти в районі Антонівського мосту відпрацьовують форсувальні дії. Наскільки реальна сьогодні загроза для Херсона? Ну, мы говорим по, по южному фронту, это запорожское, херсонское направление. Значит, с учетом того, что происходит сейчас на фронте, вот эти направления я считаю маловероятными. Еще раз говорю, есть в военном науке, военной искусстве, есть такое понятие: направление главного удара, второстепенные удары и отвлекающие удары. Так вот, вот эти направления, что вы мне сказали, я считаю это второстепенные или отвлекающие. Кстати, второстепенным отвлекающим является Торецкое направление, направление Часовьярское. Это именно на сегодня, вот на сегодня мы записываем, вот на сегодня. Значит, направление Южно-Северно-Купинское. Южно-Купинское купенское, южно -Купенское это как второстепенное. А направление главного удара – это Покровское и Кураховское. Ну, Кураховское, в том числе Южный фланг, это южно Южно-Донецкая, ну или как его сейчас называют, Константинопольская, вот это, это направление главного удара. У противника нет таких сил для того, чтобы э, бить и вот, задействовать всю силу, потому что, опять же, по логике и по военному искусству ВНЛ, военно, все перебросается в направление главного удара. Значит, э, а с учетом, вот, зрителей, скажут, а чё, что чё начали двигаться в Запорожской и Херсонской области? Да, это для того, чтобы войска на южном фланге сосредоточено, оперативный стратегический резерв у них там. Они сосредоточили, и это где-то 50-70 тысяч. Когда, когда солдат, когда войска находят, и там они ведут, так сказать, бои низкой степени интенсивности, или средней степени интенсивности, это невысокая, это не шесточетная и для того, чтобы не терялся, во-первых, я когда отвечаю на ваш первый вопрос, говорил, что необходимо обстреливать бойцов, необходимо их обучать. А как обучать? Только в бою. Но в бою, опять же, в соответствии с степени, не сразу в котел бросать такой, что там все взрывается и никто не понимает, что происходит, а именно вот такой потихоньку. Вот их обкатывают. Поэтому по, по, моему субъективному мнению, на тех направлениях проводится обучение личного состава. Ну, извините, опять же я цинично говорю, но это у военных такие терминалы обучения. Для чего? Для того, чтобы не снижалась не только уровень боеготовности, но и дисциплина. Вооруженные силы всех стран мира должны находиться в нескольких состояниях. Первое состояние или в пунктах постоянной деклокации, где проводятся учебные занятия, или на марше, или третье – ведение боевых действий. Значит, если в это вот трех начинает игру подразделение, как живой организм, если они ничего не делают, то что происходит? Ну, во-первых, разложение, снижение уровня дисциплины, пьянство и тому подобное. Потом их попробуй собери. Опытные командиры всегда знают, что для того, чтобы это не произошло, необходимо вот так, знаете, копай отсюда, если в мирное время, копай отсюда и до обеда, да, вот такой был, вот якобы так. Это не, это не просто так вот какой-то э, задумка там какого-то родного или взводного командира, нет, это занять личный состав для того, чтобы у меня дурные мысли не проходили. Это то же самое, только в боевых действиях. Поэтому там будет шевеление, там будет передислокация, там они будут ходить. Даже сейчас проводят разведку боем, они ищут наши слабые места. Еще раз говорю, я вот сейчас свои, вот отвечая на ваши вопросы, я говорю на сегодня, на 5 число, 5 декабря. Значит, если может произойти так, что они сейчас проводят разведку боем и найдут слабое место наше, а слабые места, это, в принципе, во всех, опять же, во всех построениях всех армий мира, это где заканчивается одно подразделение, ну, бригада, и начинается другое подразделение. Там всегда слабое место. И, ну, это закон такой военный. Потому что всегда пытаются на то место, бросить резервы, для того, чтобы, если противник зайдет, его резервы остановить. Вот если он сейчас найдет слабое место и взвод, например, ну, то есть штурмовые подразделения, сейчас штурмовые 3 5 человек, ну, взвод там 30 человек, если пойдут и дальше не будет, э, этот, их никто, наших не будет, никто сдержит, они, естественно, будут продвигаться вперед. И вот из этого, из тактического, а дальше, если кто не сдерживает, дальше не будет не держать, потом оно может вырасти в оперативно-тактическое. Да, тогда, может, мы сами создадим себе проблему. Кстати, вот в Торецке, когда почему противник зашел там в город, кстати, очень легко, два года не мог зайти, а потом два года зашел, сейчас находится, вот, в город, пытается разрядить, но обратно все идет очень медленно. Потому что они нас под, над, словили на ротации. Одна бригада выходила, другая заходила. И вот в это время на ротации они насловили, зашли и закрепились. А попробуй в городе их выбить. Да? Поэтому вот если где-то словят или на ротации, или нет личного состава, или личный состав вывели, другой не подвели. Ну, как всегда это бывает. Поэтому может быть и определенное движение. Но то, что Запорожское и Херсонское направление – это второстепенные, второстепенные крикающие удары, я считаю сто процентов.